Я до сих пор смотрю на телефон каждый вечер в 23:17. Не потому, что жду звонка, а потому, что именно в это время мне позвонили первый раз. И именно в это время все, о чем предупреждал тот голос, Часть первая. Первый звонок. Февраль 2024 года. Екатеринбург. Я жил один в двушке на Уралмаше, той самой хрущевке с окнами на трансформаторную будку и соседом сверху, который каждую ночь двигал мебель. Работал в техподдержке одного из местных банков. Вставал в 7, ложился в полночь. По пятницам брал пиво в пятерочке напротив. Обычная жизнь. Никаких предчувствий. В тот вечер, 14 февраля, да, именно в день Святого Валентина, что само по себе звучит как издевательство, я сидел на кухне с остывшим роллом из доставки и смотрел какой-то сериал на ноутбуке. За окном мела метель. Батареи грели с запасом, от этого воздух стоял сухой и тяжелый. Было 23:14 на часах микроволновки. Телефон завибрировал. Я глянул на экран. Неизвестный номер. Длинный. Не московский формат, не местный. Я почти сбросил, привык к спаму от микрофинансовых организаций. Но что-то остановило руку. Может быть время, может метель. Я ответил. «Андрей», — сказал голос. Не «здравствуйте, вас беспокоит», просто мое имя. Коротко, как будто мы уже в середине разговора. Голос был странным, тихим, слегка хрипловатым, как будто человек долго не спал или говорил через усилие, и при этом до жути знакомым. Я не мог понять, чей это голос, но ощущение было такое, как когда слышишь старую запись себя и не сразу узнаешь. «Кто это?» – спросил я. «Слушай внимательно», – сказал голос. «У меня мало времени. В четверг утром не садись в 14-й маршрут. Ни в какое время. Просто не садись». Я замолчал. 14-й маршрут шел от моей остановки прямо до работы. Я ездил им каждый день. «Кто вы?» – повторил я, уже тише. «Это не важно. Запомни, 14-й в четверг. Любой другой маршрут, такси, пешком, как угодно, только не 14-й». В трубке послышался какой-то шум. Не помехи, а что-то живое, как будто ветер в незакрытое окно. Потом тишина. Звонок оборвался. Я сидел с телефоном в руке. На экране 23:17. Первая мысль была разумной. Чья-то шутка. Кто-то из коллег, знающих мой маршрут. Или случайный псих. Я попытался перезвонить. Номер недоступен. Написал в поиске этот номер. Ничего. Я закончил ролл, посмотрел еще серию и лег спать. Но в четверг утром, когда вышел на остановку и увидел подходящий 14-й, я не сел. Просто не смог. Постоял, пропустил его, вызвал такси. Опоздал на работу на 20 минут. Получил сообщение от руководителя. В 11:40 в рабочем чате кто-то написал: «Вы слышали? 14-й попал в ДТП на сортировке. Там человек 6 пострадавших». Я уставился в экран. Потом медленно убрал телефон в карман и вышел в коридор. Стоял у окна минут 5, смотрел на улицу, слушал свое дыхание. Совпадение. Конечно, совпадение. Маршрутки бьются каждую неделю. Статистика – вещь холодная. Но руки почему-то не слушались, и остаток дня я работал как в тумане. Вторая. 2 недели молчания. Следующие 2 недели прошли нормально. Я почти убедил себя, что это было совпадение. Рассказал другу Диме, тот посмеялся. Предложил снять об этом ролик для Ютуба. Я не смеялся. Ночью, ровно в 23:17, я несколько раз брал телефон и смотрел на экран. Ничего. Я начал замечать, что жду этого звонка, и злился на себя за это. Прошел февраль, наступил март. 1 марта, поздним вечером, телефон завибрировал снова. 23:17, тот же номер. «Слушаю», — сказал я сразу, не дожидаясь. «Позвони маме до субботы», — сказал голос. Та же хрипотца, та же усталость. Она скажет, что все нормально. Не верь. Скажи, чтобы вызвала скорую. «Что с ней?» — я встал с дивана.
Позвони, просто позвони. Звонок снова оборвался раньше, чем я успел что-то сказать. Мама жила в Нижнем Тагиле. Мы созванивались раз в неделю по воскресеньям. Я набрал ее в среду вечером. «Андрюша, все хорошо», — сказала она. «Ты чего в будни звонишь?» Я слышал в ее голосе что-то. Не боль, что-то тупое, фоновое. Усталость, которой раньше не было. «Мам, ты как себя чувствуешь? Давление мерило?» «Да ну, нормально все. Немного голова кружится, но это погода, наверное». «Вызови скорую», — сказал я. «Андрей, не выдумывай. Мам, пожалуйста». Она позвонила мне в пятницу утром. Голос тихий, виноватый, как будто она что-то натворила. «Меня забрали вчера вечером. Сердечная аритмия. Говорят, хорошо, что сразу приехали. Могло быть хуже». Я сидел на полу в прихожей, прислонившись к стене, и слушал ее голос. Она была жива. Ее успели взять вовремя, потому что я позвонил в среду, а не в воскресенье. После этого звонка я перестал называть происходящее совпадением. Третье. Правила игры. Я купил обычный бумажный блокнот и начал записывать все. Даты звонков. 14 февраля, 1 марта. Оба раза 23:17. Оба раза неизвестный номер, недоступный при обратном наборе. Оба раза короткое конкретное предупреждение. Никаких объяснений, никаких доказательств. Просто сделай то-то. Я изучил оба события задним числом. Авария на маршруте реальная. 7 пострадавших, 2 с переломами. Мамин диагноз реальный. Она до сих пор на таблетках. Если бы я не позвонил в среду, она бы позвонила мне в воскресенье, как обычно, и к тому моменту могло быть уже поздно. Голос знал. Он знал заранее, с точностью до дня. Следующий звонок пришел 19 марта. На этот раз предупреждение было другим по характеру, не про меня и не про близких. На работе в пятницу тебя попросят подписать акт на списание оборудования. Не подписывай, там нарушение. Тебя потом сделают крайним. Я не спросил почему, просто кивнул, как будто собеседник мог меня видеть, и сказал «понял». В пятницу пришел Валерий Петрович из хозотдела с бумагами. Я попросил время на ознакомление. Показал бумаги юристу на следующей неделе. Там действительно была ошибка в формировании акта, которая при проверке могла лечь на подписанта. Через месяц в отделе была внутренняя проверка. 2 оштрафовали. Я был чист. После этого случая голос начал звонить чаще. Раз в 2-3 недели. Всегда в 23:17. Я стал ждать этих звонков как инструктажа, что-то среднее между суеверием и рабочим чатом с самим собой. Именно тогда у меня впервые мелькнула мысль, которую я сразу отогнал. А что, если голос – это я сам? Я сравнивал. Интонации, паузы, манера говорить коротко, без лирики. Хрипотца, как у меня после бессонной ночи. Я иногда так разговариваю с утра в понедельник. Но я не стал за эту мысль держаться. Было страшно додумывать до конца. Часть 4. Ночь на 15 июнь. Жара, которой в Екатеринбурге почти не бывает. Звонок пришел 14 июня в 23 часа 17 минут. Я уже не вздрагивал, брал трубку спокойно, как привычный ритуал. «Завтра ночью, часа в 2, в дверь постучат», — сказал голос. «Не открывай. Что бы ни говорили, не открывай». «Кто придет?» «Не знаю точно. Просто не открывай». Пауза. Потом голос добавил, тише, чем обычно. «И не смотри в глазок». Я не спал в ту ночь. Лежал в темноте и слушал. В доме было тихо, только холодильник гудел и лифт изредка ехал. В 01:50 я сел на кровати и уставился в стену. В 02:11 в дверь постучали. Не позвонили, постучали. Негромко 3 раза. Потом еще раз, 2 коротких удара. Я замер. Сердце колотилось ровно, почти спокойно. Как бывает, когда страх уже перешел в какое-то оцепенение. За дверью тишина. Потом снова 3 удара. Я не подошел к двери, не посмотрел в глазок.
Лег обратно и лежал до утра с открытыми глазами. Утром вышел в подъезд. На площадке между моей дверью и дверью соседа, Николая Семеновича, тихого пенсионера, которого я знал только в лицо, стояла полиция. Николай Семенович был мертв. Его нашли утром соседи с нижнего этажа. Следствие потом установило, смерть наступила около 2 ночи. Официально сердечный приступ. Но на двери его квартиры были царапины снаружи, которые следователь назвал незначительными. В его ограбленной квартире не досчитались конвертов с деньгами. Он копил на что-то, соседи знали. Я не знал, что произошло в ту ночь в подъезде, кто стучал ко мне и зачем. Что было бы, если бы я открыл? Я до сих пор не знаю. 5. Первая трещина. После июня я почти привык. Привык к тому, что раз в несколько недель получаю предупреждение. Привык слушаться. Привык не задавать лишних вопросов. Со стороны моя жизнь выглядела нормально. Работа, иногда встречи с друзьями, редкие поездки к маме. Но внутри что-то менялось. Я перестал принимать решения самостоятельно. Перед любой поездкой, любым важным шагом ловил себя на мысли. А вдруг позвонят и скажут не делать? Я откладывал. Смену работы, поездку в Петербург, разговор с девушкой, с которой познакомился в августе. Все ждало разрешения от голоса, которого я не просил и которому почему-то полностью доверял. Дима заметил первым. «Ты как будто не живешь», — сказал он однажды за кофе. «Ждешь чего-то постоянно. Что случилось?» Я почти рассказал. Остановился на середине, посмотрел на его лицо и понял, что это звучит как история из психиатрии. Сказал: «Просто устал». Октябрьский звонок был коротким. «Не езди на машине в ноябре. Отдай права Диме, пусть он ездит, если надо». «Я не езжу на машине», — сказал я. «У меня нет прав». Молчание. Потом. «Значит, не получай». Я не понял, что это значит. Я как раз записался на автошколу. Хотел, наконец, получить права в 29 лет. Занятия начинались в октябре. После звонка бросил. Не объяснял инструктору ничего, просто перестал ходить. Потерял предоплату. В ноябре Дима попал в аварию на своей машине. Незначительную, помял бампер на парковке, никто не пострадал. Я долго думал над этим. Это была не авария, просто царапина. Зачем голос предупреждал? Или предупреждение было не об этом? Может, что-то должно было случиться со мной, и именно потому, что я не сел за руль, не случилось? Впервые я почувствовал, что не понимаю логику, что играю в игру, правила которой мне не объяснят. 6. Последний звонок. Январь 2025 года. Голос не звонил с ноября. 2 месяца тишины. Я ждал, нервничал, перечитывал блокнот. 15 января, 23:17. Я взял трубку еще до первого гудка. «Андрей». Голос звучал иначе, не просто устало, сломленно. Как будто человек на том конце провел без сна несколько суток и говорит из последних сил. «Я слушаю», — сказал я тихо. «Это последний звонок. Я звоню тебе почти год. С моей стороны почти год. И за это время ты избежал всего, что я мог предотвратить». Пауза. Долгая. Я не прерывал. Есть одно, о чем я не смог предупредить вовремя. Я узнала слишком поздно. У меня похолодело в груди. В феврале тебя позовут на машине. Далеко. Трасса на Пермь. Не езди. Кто позовет? Дима. Он будет говорить, что важно, что надо, что ты мужем там. Не езди. Найди любую причину. Что случится? Молчание. Потом голос. Совсем тихо. Авария на трассе. Март. Водитель выживет. Пассажир нет. Я не сразу понял. Потом. Пассажир. Это я? Ты должен был быть там. Я был там. Я сжал телефон так, что побелели пальцы. Подожди. Ты говоришь, я был там. Ты
Ты говоришь, что ты — это я? Я звоню тебе из 2027 года. 2 года после того, что произошло на трассе, которое для тебя еще не произошло, которое не должно произойти. В трубке стало тихо. Не обрыв, просто тишина, как будто человек на том конце замолчал и дышит. «Если я выживу, — сказал я медленно, — если я не сяду в ту машину, то ты не умрешь. Значит, ты никогда не позвонишь мне. Значит, я никогда не получу первый звонок. Значит, ты сядешь в ту машину», — договорил голос за меня. «Да, я думал об этом каждый день». «Тогда как это работает? Как ты вообще позвонил мне, если...» «Не знаю», — перебил голос. «Просто, без эмоций. Я не физик, я просто позвонил, и ты ответил. И 14-й маршрут не унес тебя в феврале, и мама жива, и ты не открыл дверь в июне. Я не знаю, как это работает, я просто делал, что мог». Пауза. «Не езди в феврале, пожалуйста». Звонок оборвался. 7. Февраль. Дима позвонил 3 февраля. «Слушай, есть тема. Мне нужно съездить в Пермь. Там у родителей дела с документами, долго объяснять. Ты не составишь компанию? Вдвоем веселее, да и я за рулем устаю один». Я почувствовал, как все внутри стало холодным и ровным. «Когда едешь?» «Планирую на той неделе, пятница-суббота». «Не смогу», — сказал я. «Работа, проект горит». «Серьезно? Ты же говорил, что затишье». «Затишье кончилось, извини». Дима уехал один, в пятницу. Я не спал всю субботу. Смотрел на телефон, ждал звонка. 2 раза набирал Диму, он не брал трубку. Я сидел на кухне с холодным чаем и смотрел в окно на фонари. В воскресенье утром он написал сам. «Добрался нормально, все окей». Я прочитал это 3 раза. Потом написал ему: «Хорошо, рад». И долго сидел, не понимая, что... 8. После. Март прошел тихо. Потом апрель, потом май. Голос больше не звонил. Я все еще смотрю на телефон в 23:17 каждый вечер. Иногда ловлю себя на том, что жду. Не знаю, чего именно. Нового предупреждения или подтверждения, что все закончилось. Дима живой, мама живая, я живой. Где-то в 2027 году, если логика этого всего вообще работает, существует или не существует человек, который целый год звонил мне по ночам, который знал о маршруте, о маме, о двери, о трассе, который говорил моим голосом, моими паузами, моей интонацией после бессонной ночи. Я думаю об этом человеке. Он звонил мне, зная, что если я выживу, он никогда не сделает эти звонки. Что если его предупреждения сработают, он сотрет сам себя из этой истории. Он сделал это все равно. Есть один вопрос, на который у меня нет ответа, и он не дает мне покоя до сих пор. Если я никогда не попаду в ту аварию, я никогда не стану тем человеком, который звонил мне из 2027 года. Значит, звонков не было. Значит, я сяду в маршрутку в феврале 2024 года, и круг замкнется. Или есть другой вариант, тот, о котором я стараюсь не думать. Может быть, я все равно стану этим человеком, просто по другой причине. По причине, о которой голос не успел мне сказать. Или не захотел. В таком случае у меня остается ровно один вопрос. Когда мне нужно начать звонить? Если ты досмотрел до конца, подпишись. Этот канал для тех, кто не боится слушать страшное после полуночи. Напиши в комментариях, ты бы ответил на этот звонок. Следующая история уже готова. Включи уведомления, она выйдет скоро. Наушники, темнота. Осторожно.